легкости. Влюбленность проходит, и это хорошо. Не выдержать долго такого напряжения и экзальтации. А любовь остается как новое качество, из которого не вернуться на предыдущую ступень. Она застревает в тебе навсегда, как пуля в кости или улучшенный эритроцит. Избирательность влюбленного размазывается широкими мазками по миру и окружающим людям. И преображенный таким вниманием мир начинает отвечать тебе такой же любовью, сочащейся из каждого голубинного зрачка, зеленеющей ноябрьской травы, словно стремящейся продлить твое счастливое лето и продержать его до Нового года, передавая эстафету снегу. Пуля в костей.